Привет, меня зовут Олег Князев, я веб-разработчик и создатель веб-приложения fullpockets.ru. Сейчас на своих экранах вы видите прототип главной страницы этого веб-приложения и в целом можете сделать некоторые выводы о том, какие цели выполняет это приложение, для чего оно было создано и почему оно может быть вам полезно. Но вместо 1000 слов я просто хочу вам показать его в действии, поэтому давайте перейдем на страницу входа в личный кабинет. На данный момент приложение находится в тестовом режиме и работает с моего локального сервера, а специально для демонстрации я сгенерировал определенное количество данных, включая тестовый аккаунт пользователя. Давайте попробуем войти в личный кабинет. Перед нами открылась главная панель управления личного кабинета пользователя. Здесь пользователь может увидеть график своих записанных расходов за последние 14 дней, а также пользователю доступна статистика расходов за текущий месяц и показатели текущего баланса относительно установленного бюджета. В личном кабинете пользователя всегда доступна полная история покупок, которые пользователь отметил в системе. Все покупки пользователя, записанные в истории через приложение, привязываются к определенному продавцу. Продавцом может быть какая-то компания, может быть ритейлер, может быть частный магазин, может быть конкретный человек. Пользователь сам выбирает, как ему записывать своих продавцов и как вести их учет. В истории покупок также доступна система фильтрации по периодам времени. То есть вы можете выбрать покупки за определенный установленный период 7, 30, 90 дней или за все время, а также вы можете выбрать свободный период по своему усмотрению, выставив даты на специальных календарях, скажем, с 1 сентября по 5 сентября, и показать результаты. И тогда здесь вы увидите покупки за выбранный вами период времени. В системе fullpockets.ru каждая покупка расценивается как чек, и у этого чека есть свои позиции. То есть давайте перейдем на страницу покупки. Как вы видите, здесь отображаются основные данные о покупке, ее дата, продавец и сумма покупки. Но, как и в товарном чеке, каждой покупке принадлежат определенные позиции, то есть товары или услуги. Как вы видите, каждый товар или услуга, который вы отметили в покупке, относится к определенной категории. Эти категории пользователь выбирает самостоятельно, и это сделано для удобства учета, так как вы его видите. Как я уже упоминал, сейчас вы видите не реальные, а сгенерированные данные, поэтому не обращайте внимания на наименования и цены. Это просто сделано для демонстрации. Позже я покажу вам процесс создания покупки с нуля. А пока давайте перейдем на страницу статистики. Статистику в приложении FullPockets я постарался реализовать максимально наглядно, с помощью графиков, а также удобной фильтрации данных по периодам. Предположим, у вас есть общая статистика расходов за все время, указанная здесь. Вы можете отфильтровать ее по периодам. К примеру, давайте отберем статистику с 1 сентября по 3 сентября. И вуаля, вы получаете результаты. Для дополнительного удобства и быстрой оценки я также вывел сюда топ-5 самых дорогих покупок, которые вы совершаете. То есть самые дорогие товары или услуги, которые были отмечены в истории ваших покупок. Но на этом удобство системы статистики FullPockets не заканчивается, и одним из ее важных преимуществ является возможность отслеживать динамику цен на разные товары и услуги, которые вы отмечаете в системе с ходом времени. Давайте я продемонстрирую это в действии. Сейчас мы с вами перейдем на страницу отмеченных в системе товаров и услуг. В этом списке хранятся все товары и услуги, которые вы записывали со своими покупками, а для вашего удобства в списке реализован поиск по наименованиям товаров и услуг. Предположим, что мы хотим найти томаты. Мы получили результаты поиска, которые дали нам одну позицию по поисковому наименованию. Давайте предположим, что это томаты черри, которые продаются в упаковке весом 250 грамм. Давайте также предположим, что нас интересует, как за текущий год менялась цена на этот товар. Чтобы узнать это, нам нужно перейти на его страницу в системе. На этой странице мы видим, что этот товар был куплен 176 раз за все время, а также на него было потрачено 18 231 рубль. Но то самое преимущество системы статистики, о котором я говорил ранее, это возможность отслеживать изменения цен на данный товар за текущий год. Причем вы можете отслеживать эти изменения по каждому продавцу, у которого вы покупали этот товар. Предположим, что вы покупали этот товар в магазинах Ашан. Мы видим, что в мае этот товар стоил в Ашане и Магните 103 рубля, но при этом в пятерочке он стоил потенциально 110 рублей. Естественно, эти данные гипотетические, как я уже говорил, все данные сгенерированы случайным образом. Помимо этого, со страницы товара вы можете получить доступ к списку покупок, в которых он фигурировал.
и перейти на страницу каждой из этих покупок прямо отсюда. Если мы вернемся на главную панель управления личного кабинета, то мы обнаружим здесь табличку «Бюджет этого месяца», который показывает нам установленный в системе бюджет на текущий месяц. Для управления этими бюджетами также существует специальный раздел «Бюджеты». Эти бюджеты задаются в системе как своего рода точка сверки для вашего баланса. То есть ваш текущий баланс будет считаться из разницы между вашим бюджетом и текущими расходами на установленный период времени. Более наглядно это отображается на главной панели управления. Вы можете увидеть здесь табличку с бюджетом текущего месяца, также расходами в этом месяце и текущим балансом. И этот баланс является разницей между вашим бюджетом и вашими расходами в этом месяце. Баланс также может принимать отрицательные значения, и это будет сигнализировать о том, что вы вышли за бюджет. Приложение FullPocket система учета продавцов и товаров и услуг достаточно прямолинейна, но она также имеет свои возможности ведения статистики. К примеру, вы можете получить статистику расходов и покупок по каждому продавцу, как за все время, так и за выбранный период времени, а также вы можете отслеживать статистику по каждой категории покупок. Как вы видите, в списке зарегистрированных категорий покупок уже есть определенная поверхностная статистика. Это количество всех покупок в категории, а также сумма покупок в этой категории. Но если мы перейдем на страницу категории, мы увидим также и расходы в этой категории за текущий год. Что ж, я думаю, что пришло время показать в деле процесс создания покупок. Давайте кликнем на кнопку «Новая покупка». Итак, перед нами открывается форма создания новой покупки. Она совершенно простая, в ней всего лишь 3 поля. Нужно ввести сумму, выбрать продавца и также указать дату и время покупки. Грубо говоря, это те данные, которые вы получаете в чеке, но продавца вы можете называть как вам угодно, и это сделано просто для вашего удобства и для вашего собственного учета. Давайте предположим, что мы сходили в магазин, что-то купили, и мы хотим отметить эту покупку в системе fullpockets.ru. Для этого мы введем любое произвольное значение суммы. Мы купили на 514 рублей 75 копеек. Неважно. Затем давайте выберем продавца. Мы можем сделать это из выпадающего списка, тех, что мы уже зарегистрировали в системе, а также мы можем создать нового. Давайте предположим, что мы пошли в условный перекресток. Просто вводя новое название в это поле при создании покупки, мы сохраним нового продавца в системе, и к нему будет привязана эта первая покупка. Затем мы укажем дату покупки, скажем, это 27 сентября, 13:13. И вуаля, новая покупка создана. Мы попадаем на страницу созданной нами покупки и не видим ничего, потому что мы ничего в нее еще не добавили. Для ведения учета покупок и расходов в системе FullPockets у пользователя есть два пути. Первый путь состоит в том, что пользователь может вести просто поверхностный учет своих покупок. В данном случае будут учитываться только сумма покупок и ничего больше, и пользователь не получит динамики цен по категориям и товарам. Второй же путь заключается в том, что пользователь может вести полноценный глубокий учет своих покупок и добавлять позиции по чеку в каждую покупку. Таким образом, каждая позиция будет привязываться к определенной категории покупок, и по ним будет вестись учет расходов, как по категориям, так и по товарам. В целях демонстрации мы с вами выберем второй путь и добавим товары к этой покупке. Мы попадаем в меню создания записи о покупке. Здесь мы можем выбрать, что мы купили – штучный товар, весовой товар или услугу. Данное меню сделано для того, чтобы упростить навигацию и ввод данных пользователям. Выбор одного из этих пунктов меню подготавливает форму ввода, убирая лишние поля. Давайте предположим, что мы купили штучный товар. Предположим также, что мы купили филе тунца некоторого бренда массой в 300 грамм. Филе тунца, некоторый бренд, 300 грамм. Это наименование, которое нам будет удобно искать в системе и удобно ориентироваться на него. Далее вводим цену. Предположим, это была цена 253 рубля 78 копеек. Это была всего одна банка. И категорию, как и в случае с продавцами, мы можем либо выбрать из текущего списка уже зарегистрированных, либо ввести название новой. В данном случае давайте просто выберем продукты. Вот и все. Мы добавили новый товар к нашей новой покупке. Давайте добавим еще один. На этот раз мы выберем весовой товар. Допустим, это была весовая морковь, которая стоила нам 35 рублей за 800 грамм. И в данном случае давайте просто в целях демонстрации добавим новую категорию прямо из этого меню. Процесс завершен. У нас есть новая категория, новый товар в нашей новой покупке.
Отсюда вы можете перейти к редактированию цены, веса и количества купленного товара. Допустим, вы случайно ошиблись и указали неверное количество, вес или цену товара в покупке. Вы можете просто это изменить в пару кликов. Мы переходим в меню редактирования, укажем цену 255 рублей и вспомним, что мы купили 2 банки, а не одну. Сохраняем, и вот они наши изменения. Как вы видите, сумма считается автоматически, исходя из цены и количества. Таким же образом можно изменить вес купленного товара. Мы вспомнили, что мы купили не 800, а 830 грамм по цене 35 рублей. Сохраняем. Все изменения у нас на глазах. Отсюда же мы можем сразу перейти на страницу товара и посмотреть его статистику. Так как товар новый, статистика еще не заполнена, но мы его купили в сентябре и отметили, по какой цене он был куплен. Но заметьте, что в случае с весовым товаром его цена на графике указывается за килограмм. То есть вспоминаем, что в покупке мы отметили 830 грамм за 35 рублей. В данном случае, исходя из этих данных, расчет цены за килограмм дает нам такое значение. В целом, FullPockets — это довольно простое, но очень удобное приложение, и оно действительно приносит пользу в ведении учета личных расходов, помогая принимать быстрые решения относительно того, на что вы можете тратить больше, на что вам стоит урезать расходы, а также наблюдать за реальной динамикой цен на определенные товары, которые вы регулярно покупаете. Изначально я создал это приложение для личного пользования, но впоследствии я убедился, что оно имеет потенциал, чтобы помогать другим людям. Поэтому я решил вырастить из него целый самостоятельный проект. И я действительно считаю, что это хороший и полезный инструмент для того, чтобы вы могли лучше управлять своими расходами.